Здравствуйте, дорогие участники школы инсульта. Мы рады, что вы с нами снова. Прежде чем начать сегодняшнее занятие, я хотела бы вам еще раз напомнить, что наша школа организована Кыргызским научно-медицинским обществом неврологов совместно с кафедрой неврологии и клинической генетики Кыргызской государственной медицинской академии при поддержке фармацевтической компании Takeda Osteopa Holding. Темы нашей школы. Первое. Это вводная лекция, что такое инсульт. Второе. Методики восстановления движений. Третье. Гигиенический уход. Четвертое. Методики восстановления речи. Пятое. Вопросы психологической поддержки. И шестое. Вопросы питания. Мы уже провели 4 занятия. Сегодня 5-е занятие, которое будет посвящено вопросам психологической поддержки. Из-за сложившейся эпидемиологической ситуации наши занятия проходят в онлайн-режиме каждую субботу в 16:00. То есть вы можете присутствовать на нашем занятии или посмотреть его в записи на канале YouTube и на наших страничках в Фейсбуке и в Instagram, которая так и называется «Школа инсульта». Сегодняшнее занятие проведет психолог Мамытова Шолпан, который расскажет вам и покажет в обучающем ролике, как нужно создавать дома здоровую психологическую обстановку и как оказывать психологическую поддержку пациентам после инсульта. Желаю вам приятного и полезного просмотра. Здравствуйте, уважаемые участники школы инсульта. Я Мамытова Шолпан Дулатбековна. Сегодня у нас 5-е занятие семинара. Тема нашего семинара – создание здорового психологического климата постинсультных пациентов. Сегодня будет вводная лекция. После инсульта в жизни человека все меняется. И это изменение должно приниматься со стороны самого пациента. То есть пациент должен принимать себя таким, какой он сейчас. Также родственники и близкие пациента должны принимать его таким, какой он сейчас. Для них разработаны следующие рекомендации. Соблюдение режима дня. Пациенту спать не менее 7-8 часов. Обязательно спать ночью, а днем бодрствовать. Используйте в общении пациентам принцип наглядности. С больным в остром периоде инсульта рекомендуется общаться как с ребенком в возрасте от 3 до 5 лет. Важно что-то объяснять и одновременно наглядно показывать. Можно использовать картинки, жесты. Наберитесь терпения. Инсульт – это не грипп. Восстановление может потребовать несколько месяцев или лет. Поведение больного часто напоминает поведение ребенка, то есть капризность, плаксивость, раздражительность могут быть эти моменты. Помните, что это больной человек, и старайтесь относиться к его поступкам не как к поступкам здорового человека. Принцип активности. Старайтесь активизировать пациента с первых дней, если для этого нет противопоказаний. Возможно, стоит напомнить пациенту, что не все зависит только от медикаментов или врача. Стоит заниматься восстановлением движения, развитием памяти каждый день. Принцип самостоятельности. Старайтесь давать больному самостоятельно действовать в ситуациях. Не становитесь нянькой, делайте не вместо, а вместе с больным. Принцип поощрения. Старайтесь поощрять больного даже за незначительные изменения. То есть человек сделал определенное действие или определенные вещи, да, мы можем похвалить, да, ой, молодец, все у нас получается, есть изменения, выздоравливаем, да, то есть мы даем поощрение таким способом.
Принцип разделения ответственности: не рекомендуется возлагать всю нагрузку по уходу за больным только на одного родственника. Подумайте, с кем бы вы могли разделить нагрузку. То есть это могут быть другие члены семьи, родственники, соцработники, либо друзья. То есть посмотрите и подумайте. Уделяйте внимание своим потребностям, оставляйте время для себя, для хобби. В случаях кризисных состояний, ощущения, что вы не справляетесь, обратитесь за помощью и поддержкой к психологу. То есть здесь говорится о том, что вы оставляете и для себя время, да? Инсульт – это стресс, а стресс – это реакция организма на то, что с ним происходит. Стресс нужен для того, чтобы мы могли справиться с тем, что с нами происходит, да? И Селе говорил, что стресс – это не то, что с вами случилось, да, а то, как вы это воспринимаете. То есть это говорится о том, что как мы воспринимаем, наша реакция, да, вот это и есть стресс. Теперь, как выйти из стресса? Есть очень много методов, методик, упражнений, но мы сегодня рассмотрим такие самые простые, которые можно сделать самостоятельно. Так, это первое, да, аутотренинг. Аутотренинг – это самовнушение. Следующее видео – аутотренинг. Упражнение первое. Приготовьтесь. Займите удобное положение, сидя или лежа, и повторяйте за мной. Я располагаюсь удобно. Положение моего тела свободное, расслабленное, непринужденное. Я концентрирую волевые усилия на управлении своими нервами, своим телом, своим состоянием. Я полностью контролирую свое тело и психику. Я никуда не спешу. Я мысленно очертил вокруг себя линию. За этим кругом я оставил все свои заботы. Я пребываю в абсолютном покое. В этом состоянии легко вырабатываются и закрепляются навыки управления своим телом, своим состоянием. Я легко контролирую свое тело, свою психику. Я отрешился от всех забот. Я полностью успокоился. Я полностью погружаюсь в мой внутренний мир. Выше было аутотренинг упражнение. Это вы сможете самостоятельно сделать, скачав эту мелодию. Либо мы можем отправить эту мелодию в WhatsApp-группу. Следующее упражнение на аффирмацию. Жизнь меняется. Я легко приспосабливаюсь к изменениям. Я принимаю жизнь со всеми прошлым, настоящим и будущим. Я уже выздоравливаю. Я заслуживаю безупречного здоровья. Это упражнение мы можем сделать утром. 5 раз повторяем эту аффирмацию. И вечером 5 раз повторяем эту аффирмацию. Азыр бұл аффирмацияны қырғыз тілінде айта кетсем. Жашу өзгөрөт, мен өзгөрүүгө оңой эле көнүп кетем. Мен жашоонун өткөн, азыркы, келечек менен кабыл алам. Мен өзүмө келе баштадым. Мен мыкты, ден соолукка татыктуумун. Ушул аффирмацияны эртең менен 5 жолу, кечинде 5 жолу кайталайсыздар. Эта аффирмация дает нам сигнал мозгу, что у нас все хорошо, и этим мы притягиваем хорошее состояние.
Хорошее состояние влияет на наше выздоровление. Удачи вам! Переходим на следующее. Спасибо. Теперь повторяем аффирмации, да? Чтобы было немножко яснее, да? Жизнь меняется, и я легко приспосабливаюсь к изменениям. Я принимаю жизнь со всем прошлым, настоящим и будущим. Я уже выздоравливаю, я заслуживаю безупречного здоровья. Теперь на кыргызском языке, кыргыз тилинде кайталайбыз. Жашоо өзгөрөт. Мен өзгөрүүлөргө оңой эле көнүп кетем. Мен жашоону өткөн, азыркы жана келечек менен кабыл алам. Мен өзүмө келе баштадым. Мен мыкты ден соолукка татыктуумун. Следующая методика – это арт-терапия, то есть это лечение искусством, да? Это может быть художество, да, творчество разные, да, музыка, танцы, то есть это лечение именно искусством. Сегодня мы рассмотрим изотерапию и музыкотерапию. Следующее видео – изотерапия. Следующее упражнение называется «Раскрась свое физическое состояние». Это упражнение один из видов изотерапии. Это упражнение нам дает перезагрузку тела. То есть все, что происходит в нашем теле, мы выливаем на бумагу. Берем А4 и рисуем контур человека в полный рост. Голова идет, шея, ручки, ножки и ножки идут. Мы сначала чувствуем свое тело, да, как у нас что происходит, где, да, и начинаем разукрашивать. У каждого разные ассоциации по цветам. У кого-то красное говорит о болезни, у кого-то красное говорит об усталости. То есть здесь нет такого, что нет такой интерпретации, что у вас что-то не то. Нет, это это ваша ассоциация. Разукрашиваем, кому как хочется. То есть чувствуем каждое, да, ножку чувствуем, да, что у нас происходит. Холодно, тепло, боль, или расслабленные, или может где-то дискомфортно, да, может даже иногда бывает, что мы неудобно сели и как бы нам дискомфорт. Из-за этого мы тоже можем сказать, что где-то дискомфортно, и поэтому у нас такого цвета. То есть разукрашиваем, да, до конца и смотрим после окончания нашего рисунка, да, мы смотрим, чувствуем каждый цвет. Например, я в спешке я села, вот такой вот у меня получилось. То, что в голове нет цвет в таком цвете, потому что первое, что у меня много идей, много мыслей сейчас в данный момент, да, что я это хочу, то хочу, и то есть много идей, и вот все. И ноги немножко как бы не холодные, да, но немножко дискомфорт чувствует. То есть мы этим осознаем, что у нас происходит в теле, что именно, где конкретно. То есть мы можем даже определить, да, что вот здесь у меня сердце, вот здесь у меня, да, легкие, да, где-то вот спина, да, вот. То есть это уже по ходу упражнений вы можете уже ощущать. Теперь мы посмотрели это упражнение, да. Это упражнение вы можете сделать утром и вечером, 2 раза в день. То есть утром вы делаете,
и оставляйте рисунок, да. Вечером также делайте это упражнение, да, по инструкции. Обязательно нужно сделать по инструкции, да. Потом сравнивайте, да. Это говорится о том, что как было утром, да, мое состояние, как сейчас, то есть что-то может поменялось, да, то есть там могут быть меняться цвета, да, могут быть меняться, где-то было там гуще, к вечеру уже там может быть совсем другой цвет, да, то есть здесь мы можем ощущать именно, что у нас происходит, какие-то изменения, да, в организме, да, по ощущениям. И также вы можете сделать каждый день и как бы откладывать, да, то есть пишем число, да, и как бы откладываем. И в течение недели делаем, и в конце недели мы достаем бумажку, которую делали мы в начале недели. И сравниваем то, что мы сделали в начале недели и в конце недели. То есть что поменялось, где было что, например, где-то у вас что-то было да, каким-то цветом, да, например, где-то было, наверное, гуще, да, там, например, такой, скажем, красный цвет, да, может быть, в конце недели там уже не красного, а может быть совсем белый, да. То есть цвета могут меняться каждый раз, когда мы будем ощущать свое именно тело. То есть таким образом вы можете сделать это упражнение. И я еще хочу сказать, что мы в конце попробуем это сделать именно практически, то есть мы будем делать вместе. И следующее – это музыкотерапия. Музыкотерапия – это все, что связано с музыкой. Это, возможно, может быть, слушать музыку, да, то есть петь песню, играть на инструменте, да, на разных инструментах, танцевать. То есть все, что связано с музыкой, это музыкотерапия. Слушать музыку, первое, да, например, успокаивает наше эмоциональное состояние. То есть мы побываем где-то там, то есть с музыкой, да, то есть наше эмоциональное состояние как-то раскачивается, да. Петь песню. Это, во-первых, гимнастика для языка и для лица, да. Во-вторых, это тоже эмоциональная разгрузка. То есть мы через песню то, что у нас внутри, да, то, что мы не можем выговорить, да, то есть они могут выйти через песню, да, то есть мы, когда мы поем, мы можем громче петь, да. То есть это тоже на эмоциональном фоне, на эмоциональный фон тоже очень влияет. И играть на музыкальном инструменте. Это тоже, да, гимнастика для рук и для пальчиков. Это очень хорошо влияет на мозг, да, когда у нас идет гимнастика для рук и для пальчиков. И плюс к этому, да, когда мы играем на инструменте, также на эмоциональный фон тоже очень хорошо влияет. То есть, и когда наше эмоциональное состояние в хорошем состоянии, в хорошем состоянии мы этим как бы вызываем еще хорошее состояние. И таким образом идет выздоровление. И я предлагаю вам сейчас посмотреть видео, слушать музыку и расслабиться.
Следующее – это социализация, возвращение больного к привычной жизни, регулярное общение, то есть с больным как можно чаще общаться. Следующее – как можно ранее активация больного, возврат к привычной жизни. Если нет, конечно, противопоказаний. И эмоциональная поддержка обязательно. Окружающие должны полностью принимать человека, несмотря на его изменившееся состояние. На этом я заканчиваю свою лекцию. Спасибо за внимание. Но я говорила насчет упражнений. Давайте мы сейчас попробуем сделать упражнение. Сейчас сделаем упражнение, которое было выше показано на видео. Да? Называется «Раскрась свое физическое тело». Да? Сначала мы рисуем полный рост человека, да? Контур полного роста. То есть неважно, как у вас получается, не надо там, у меня криво, у меня там этот, то есть у кого какие художества. Да? Например, у меня вот такое вот. То есть, если у вас плохо получается, это не значит, что вы плохо рисуете. Главное, вы рисовали контур человека. Да? Теперь мы ощущаем каждое наше тело, каждый наш орган, да? Ощущаем, что у нас происходит в голове на физическом уровне. Да? Что происходит? Может, голова болит, а может, такое вот бодрое, да, что-то там в голове. Да? Почувствуем шею. Да? То есть я уже, например, почувствую, да? Вы тоже можете сразу же, да, как бы разукрашивать. Да? Берете любой карандаш, фломастер, краска, это не важно. Я могу, там, например, сказать, что у меня в голове там немножко есть какой-то ясности, немножко что-то, кажется, темновато, да? И вот, то есть рисуем как, ну, неважно как, да, например, не обязательно должно быть вот так, но главное, чтобы вы ощущали, что происходит в вашем теле. И смотрим, и переходим к шее. Да? Что происходит с шеей? Ощущаем, да? Может быть, это какое-то тепло там, да? Может быть, какое-то там, ну, есть какая-то боль, да? А может быть, наоборот, да? То есть вы можете ощущать, то есть есть люди, которые, да, ощущают даже внутренние органы, да? Например, как бьется сердце, да? Как вообще слышат свое дыхание, да? Но я не могу сказать, что прям я ощущаю сейчас в данный момент, да, именно вот свой орган, но я свое тело ощущаю. И поэтому я взяла вот такой цвет. Ну, то есть выбирайте цвета сами. Не обязательно, чтобы там в голове было вот такой цвет, а где-то там другой цвет. И переходим, да, например, ручки, как у вас ручки, тепло там, может холодные, может где-то там немножко беспокоит боль, может наоборот, да, лучше стало, чем было, да, то есть мы смотрим на то, что сейчас что происходит, да, главное, что происходит вообще, да, с нами в теле, ощущаем. И когда мы это все выложим на бумагу, нам будет ясно, да, что происходит вообще с нами. То есть мы, например, иногда, например, ноги мерзнут, но мы на это не обращаем внимания, а когда на бумажке думаем, да, вот здесь у меня дискомфорт, надо исправлять. Да? Вот я закончила вот рисунок, да. Теперь я могу посмотреть, да, например, до упражнения я не думала ни о чем, да, о своем теле, да, то есть мои, например, ножки, да, для меня как бы зеленый цвет, как бы, да, холодный, да, и поэтому я как бы, пока ехала сюда, у меня, наверное, ноги мерзли, как бы дискомфорт чувствовала, да, как бы в теле красное, у меня как бы жарко стало, да, и поэтому я вот нарисовала как бы красный цвет, да. Здесь мы можем ощущать, да, например, то есть определенные органы вы можете вот так прям ввести и там красить, да. То есть это говорится о том, что вы можете ощущать свои дискомфорты и уже посмотреть на картинку, вы уже видите, да, наглядно, да, уже где здесь что-то не так, да.
И я еще говорила, что нужно это делать утром и вечером. То есть утром какое состояние было, да, и вечером какое состояние было, да, например, это было утро, а эта бумага будет вечерняя, да. И вечером, сравнив это, мы смотрим, да, вот здесь было у меня красное, а вот здесь может быть у меня, например, другого цвета. То есть что-то поменялось. Это что? Например, мы думаем, например, мне было жарко, да, а дома мне как бы, да, уже нормально, то есть не красное, да. То есть таким образом мы можем сделать это в течение недели, да, и достаем в конце недели первый день недели, и потом сюда ложим конец, да, недели. И сравниваем в течение недели, что было, какие изменения были в нашем теле. Когда мы думаем просто мыслями, мы думаем, и это как бы не видим. А когда мы на бумагу это выливаем, мы прям наглядно смотрим и видим. То есть мы можем, да, говорить, вот здесь нужно исправлять, вот здесь мне лучше стало, вот здесь, значит, изменения есть, значит, что-то нужно вот так делать. То есть это помогает именно по изменениям, да, что происходит, какие изменения. Надеюсь, вам это упражнение понравилось, и надеюсь, вы это возьмете для себя и будете делать в будущем. На этом у меня все. Вам спасибо за внимание.